Вот здесь петли. Вот они, петли. Видите, они скрипели. Сейчас уже скрипа нету, потому что их смазал. Я вначале поднимал их вот этим, вставлял вниз вот так вот, ну, через тряпку. Так вставлял, поднимал, потом там мазал, а все равно она, верхняя часть, масла не попадала. Поэтому сейчас я по-другому делаю. Сейчас я вам покажу, как сделать так, чтобы и быстро было. Там всего 3 петли. Поэтому смотрите, вот сейчас вот эта дверь скрипит. Начнем с средней. Сейчас одну покажу, и вы можете также повторить, если у кого такая же дверь будет. Вот они скрипят. Ну, навряд ли такие двери есть у кого. Они 2 метра, 2,70 высота этих дверей, 2,60. Вот. Сейчас вот так вот. Поэтому смазывать будем вот так вот их. Сейчас покажу. Так быстрее, чем поднимать ее, потом там тяжело ее крутить. А вот так вот, вот, снимаешь петлю, все. И так вот, если их 3, то можно вот так по одному снимать. Так же я там делал. Вот сейчас сразу покажу, как это делается. Вот сюда замазываешь, вот, маслом. Вот это литол. Солидол, литол, любой что-нибудь можно применить. Вот так вот мажете, смотрите. Это не только такие двери, вообще петли можно так мазать. Вот сейчас вот эту петлю. Это сваренная петля. Сваркой сделана. Сейчас вот так вот. И наверх надо положить. Вот наверх, чтобы там шарик, и он на шарике будет крутиться. И вот эту приподнять надо. Вот эту вот часть. Вот она. Видите, такое кольцо. И под кольцом тоже намазать вот так. Все вокруг. Тогда она не будет скрипеть уже. Второй раз не надо будет снимать. Все. Эту шейку. Вот. Так, мажем. Все готово. Сейчас положим. И так несколько дверей надо будет все. Вот они, двери. Вон. Все эти петли вот так надо будет промазать. Вот теперь она, видите, как все, уже скрипа нету. Сейчас мы закрутим. Вот, на 5 шурупов здесь. Для того, чтобы они плотно сидели. Это такой дизайн дверей. Вот так. Все притянули. И потом нижнюю сделаю. Сейчас я эту закручу. Вот. Ну, таких дверей, наверное, вообще не у каждого есть. Да. Толстая дверь, тяжелая она, высокая, широкая. Вот. И прочная, очень прочная дверь. Это на всю жизнь. Ее даже менять не надо, все. И потом сейчас вот эту тоже откручу. Вот так вот я меняю. Это смазку делаю дверей, чтобы они не скрипели. Все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Если я что-то неправильно делаю, посоветуйте. Может быть, у вас идеи будут лучше, как смазывать это петли. Одно время я думал здесь отверстие сделать и туда капать. Ну, вот так вот даже быстрее. Вот, видите? 5 шурупов открутить вот так вот. И все. Ничего сложного нету. До новых встреч!